Котя, ну что, Галя покормила, так хорошо, Давай, да? вставай, кушай. Да. Вставай, кушай. Ложечкой она тебя не кормит, нет? Вставай, кушай. Ой. Вставай. Не, уже наевся. Котя, вставай, кушай. Слышишь? Давай, вставай. Давай. Ой. Котя, тебе ужасно повезло. Говорят, есть людям везет, а это коту повезло. Это ты слежался или это он облизывался так? Что он такой, как мокрый. Ой, так вкусно Галя делает, шеф постель подает. Это очень вкусно. Котя, все бы так їли, якщо б им приносили в постель. Но вы же все равно в любом случае технику парикмахерскую изучали, я вас аккуратно. Ах ты морда.